сегодня показать, как монтируется и демонтируется камень модели 3520 Хван. Тут немножко по другому принципу, в отличие от других моделей, то есть немножко приподнимается на себя. Там внизу две направляющие, так вот снимается, все достаточно просто. Крышки тут не просто кладутся, они крепятся винтами. Два винта с одной и с другой стороны и снимается. Все то же самое аналогично с другой стороны делается. Одевается. Такие ключики идут обычно в комплекте. Так вот. Вкручиваем. Все делается вручную. Все. Сильно затягивать не нужно, потому что камень достаточно немножко прихватить.